Здравствуйте, дорогие друзья, дорогие мои самые хорошие зрители. Сегодня я вам расскажу еще хороший метод чистить кашель, там, убрать кашель, бронхи там, лечить. Короче, берете один маленький ложка куркума, еще один лук надо делать, вот такой, такой делаешь как фарш, лук, и чеснок делаешь 3 штук, и опять же вот так делаешь, тик-тик делаешь, она бывает как маленький фарш. И еще делаете где-то 40-30 грамм имбирь, только порезать, только маленьким куском делаешь, и их мешаешь в стакане, мешай большой стакан, 200 миллиграммный стакан, мешаешь, что куркума туда мешаешь, и туда добавляешь 1 большой ложка мед. Мед добавляешь чуть-чуть и 1 ложка спирт. Добавляешь, оставишь на 3 часа. Потом увидите, что она отпустила свой сок, и его надо просто фильтровать. Вот этот сок каждое утро, обед, вечер, когда увидишь у тебя кашель, ложка пьешь. 1 ложка, маленькая ложка, 2 ложка пей, оно очень полезно. И еще, когда вы кашляете, постоянно рядом, чтобы был кипяток. Постоянно горячая вода, теплая вода, чтобы был. Когда кашлял, 1 гурт, когда кашляет, 2 гурт. Вот так делаешь, пьешь, и она, чтобы не мучил вас. И потихоньку, это делаете неделю. У вас кашля, машля, ничего не будет, берегите себя.